Ну что, мои любимые, у нас с вами уже традиции. Закаты, ну а теперь рассвет уже. Только-только вроде с Харитой пришли в полтретьего ночи, а сейчас уже рассвет, 5 утра. Смотрите, какая красота. Боже, боже. Оттуда из-за дома выходит солнышко. Ну, еще через несколько минут так выйдет, пока нет. Доброе божественное утро, мои любимые. Смотрите, какое небушко, только-только рождается новый день. Красота. Ну и наша традиционная, боже боже, Люда, Люда. Красота. А там вообще какой-то туман над домами, даже домов не видно. Вот этот, который горел ночью, видно, а за ним уже там туман, ничего не видно. Раньше видно было такое огромное облако, плывет сюда, красиво. Хорошо, сейчас написался стих, пока солнышко не вышло, прочитаю вам, или сейчас выйдет, не знаю, уж там вам уже видно. Мне пока нет. Поэтому сейчас стих. Смотрите, как красиво. Сфотаю. Хариточка со мной спит. С балкона не уходит. Хотя она всегда спит в комнате, когда я там. Только я на балконе, она тут рядышком. Пока ходила за телефоном, еще красивее стало. Смотрите. Все обалдеть. Что-то просыпается, что ли. Люська, спи, спи, солнышко. Как красиво. Боже, боже. Там еще красивее стало. Обрисовалось в яркие краски неба. Вот только что написался стих. Я все, что есть. И мысль, и воздух. Гавайи, Лондон и Париж. Присутствие его и дух, уныние и вера и престиж. Все говорится из потока, слеза оттуда и смешок, и я, и ты из одного истока. Все я и посох, и мешок. Я есть в сейчас. Без ограничений, чиста, прозрачна и жива до мыслей, слов и до влечений. Быстрая лань и мудрая сова. Я просто есть, не вовлекаясь. Само смеется, говорится и грустит. То наблюдает, как Ирина, маясь, себя самой на внешней тупит. Поставила такую картиночку, мои любимые. И поставила прекрасную песню. Ничего не понимаю, что поют, но так почувствовала, понравилось. Только-только стих загрузила ВКонтакте. Уже двум человекам понравился. Кто-то себе взял. И 7 человек посмотрели. А тут у нас красота. Сейчас выйдет солнышко. Чаечки уже летают. Просто сказка. Всем божественного утра. О, там какой-то зародыш. Смотрите. Какой-то зародыш лежит на спине. Зародыш он брюм. Прикол. Или я так вижу. Вот так вот новорожденный. Новый рожденный день.